Серьезно. Ухаживаю. Начнем беситься. Стану говорить, что в слаще слов не обгоняет трели. Хмурится. Скажу, что смотрит ясно, как роза, крапленная росой. А замолчит, надувшись, похвалю за разговорчивость. И вот говорю, что можно быть такой красноречивой. Погонит. В благодарности красы плюсь, как будто просит погостить с недельку. Откажет мне. Попрошу назначить день ношения и день венчания. День добрый, Гэт. Вас зовут, слыхал. Слыхали так? Расслышали вы плохо. Меня все называют Катариной. Солгали. Зовут вас просто Гэт. То милый Гэт, а то старостивый Гэт. Но как прелестнейше на свете Гэт. Я думал, что сюда тебя посватать. Он двинулся. Кто двинул вас сюда, пусть выдвинет отсюда. Вижу я, передвигать вас можно. То есть как? Как этот стул? Задержанный? Послам таким, как ты, привычна тяжесть. А ваша чем тяжесть тоже не страшит? Ты про меня? Ищи другую клячу. Не буду тебе в тягость, Кэт. Я знаю, молода ты и легка. Я так легка, что не тебе поймать. Жужжишь, пчела. Ты не свеча похож. Ну, отца, ты слишком зла. Ибо! Оса? Так бойся жала моего. Возьму твое жало, вот и все. Сначала ты найди его, дурак. Известно, где соскрою жало в хвосте. Нет, в языке. А в чем, скажи? В твоем раз о хвосте сболтнул. Прощай. Как? Мой язык в твоем хвосте? О, нет. Говори. А вот сейчас проверим. Вот так вот! Очаровательного фрейда!
сейчас помню Дороховский редут. Дядя!